Всем привет! Меня зовут Диана. В Инстаграм вы знаете меня как Behead Handmade, а это мой канал на YouTube о вязании крючком и спицами. В этом видеоуроке мы с вами научимся вязать вот такую вот елочную игрушку в виде елочки. Вязать будем их из джута. Вот эта вот елочка у меня связана из джута халва размера L. Вот такая вот достаточно толстая нить. Эта елочка связана из джута халва размера S. Здесь уже ниточка у нас состоит из 2 нитей джута. Размер L состоит из 3 нитей джута. С вами в мастер-классе я буду вязать из халвы размера S, из самого тоненького джута. На весь ассортимент магазина пряжи Центр по промокоду BEHEAD вы получаете скидку 5%, в том числе и на джут халва. Давайте приступим к вязанию. Итак, как я уже сказала, вам понадобится джут. Джут двухниточный, самый тоненький, совсем в небольшом количестве. Я буду вязать крючком 4 мм. Вы подбираете крючок под свою плотность. Также нам нужны будут ножницы. Можно использовать также иглу для трикотажной пряжи, для того, чтобы в самом конце спрятать кончики. Но это не обязательно, можно обойтись и обычным крючком. Я свой моточек джута заправлю в моталку, для того, чтобы мне было удобно вязать. Ссылку на магазин, где можно приобрести такую моталку, я оставлю в описании. Итак, для начала мы с вами должны набрать 15 воздушных петель. Делаем первую петельку. Удобно ее делать так, как мы набираем петли при вязании на спицах. Еще раз покажу. Оборачиваем нить вокруг руки вот таким образом. Берем крючок, кладем его сверху на эту нить, затем под нить, которая у нас в руке. Дальше заводим сюда и вот в эту петельку. У нас получается вот такая петля. Сильно ее не затягивайте, потом расскажу почему. Итак, набираем 15 воздушных петель самым обычным способом. Пятнадцать. Самую первую петельку, которую мы с вами сделали, мы ее не считаем. Вот вы ее сделали, и от нее начинаете отсчет. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. То есть вообще нам нужно 14 петель плюс 1 петля подъема. Первый ряд елочки мы будем вязать за перемычки позади косичек из воздушных петель. Начинаем со второй перемычки. Вот сюда мы с вами вводим крючок. Захватываем нить и провязываем первый столбик без накида. Дальше провязываем второй, третий и так вяжем до конца ряда. Всего в первом ряду у нас с вами получится 14 столбиков без накида. Вот у нас последняя перемычка. Сюда мы провязываем 14 столбик без накида. И вот этот вот узелок, который у нас, который получился в самом начале, мы просто распускаем. Вот так. Теперь вот этот хвостик мы с вами сразу же будем прятать. Заводим крючок вот сюда, вот в эту петельку. Потом в петельку под первой петлей захватываем наш хвостик оставшийся и протягиваем. Вот сюда его выводим. Теперь для перехода на следующий ряд нам нужно сделать петлю подъема. Елочку будем вязать поворотными рядами.
Делаем петлю подъема и поворачиваем вязание. Вот этот хвостик мы будем сразу ввязывать. Вот таким образом его кладем на первый ряд, и когда будем провязывать столбики второго ряда, будем его ввязывать. Второй и все последующие ряды мы будем вязать за заднюю полупетлю. Вот так, вот таким вот образом. Вот у нас обе дужки петли мы будем провязывать за заднюю. Здесь у нас была петля подъема, вот она, и мы вяжем, получается, во вторую петлю от крючка. То есть это у нас петля подъема, сюда мы вяжем. Вот сюда мы вводим крючок и провязываем первый столбик без накида. Эту нитку, повторю, мы сразу ввязываем. Сейчас нам нужно провязать 6 столбиков без накида. 1, 2 провязали. Это третий, четвертый, дальше пятый. Этот хвостик можно уже отрезать, слишком длинный он нам не нужен. И провязываем 6 столбик без накида. Теперь мы будем делать убавки. То есть вот здесь у нас в серединке, за счет этого, за счет того, что здесь убавки, елочка у нас вот таким вот образом свои веточки поднимает. Как делаем убавку? Убавляем вот эти вот 2 петли, эту и эту. Заводим крючок за заднюю дужку первой петли, тут же заводим крючок за заднюю дужку второй петли, захватываем рабочую нить, пропускаем через обе эти дужки, снова захватываем рабочую нить и провязываем столбик без накида. Дальше довязываем до конца этот ряд. Здесь у нас тоже получается 6 столбиков без накида. 5 и 6, самый последний столбик. Делаем петлю подъема и поворачиваем на другой ряд. Дальше в этом ряду сначала мы до убавок провяжем 5 столбиков без накида. Смотрим, где у нас вторая петля от крючка, и начинаем провязывать столбики без накида. Считаем 1, 2, 3, 4, повторюсь, вяжем за заднюю дужку петли. 5 и делаем убавку. Заводим крючок за заднюю дужку первой петли для убавки, за заднюю дужку второй петли для убавки, захватываем рабочую нить, вытягиваем через эти 2 петли, захватываем рабочую нить, провязываем столбик без накида. Дальше довязываем до конца этот ряд. Здесь у нас также остается 6 столбиков без накида. 4, 5 и 6. Снова делаем петлю подъема, поворачиваем вязание на другую сторону. Дальше в этом ряду мы начинаем вязать с 5 столбиков без накида. Со второй петли 1, 2, 3, 4, 5. Провязали. Снова делаем убавку. Под заднюю дужку первой петли для убавки, под заднюю дужку второй петли для убавки. Захватываем рабочую нить, протягиваем через эти 2 петельки. Снова захватываем рабочую нить и провязываем столбик без накида. Довязываем этот ряд 5 столбиками без накида. Делаем петлю подъема, поворачиваем вязание. Следующий ряд мы начинаем с 4 столбиков без накида. Считаем 1, 2, 3, 4. Провязали. Делаем убавку.
И довязываем ряд 5 столбиками без накида. 1, 2, 3, 4, 5. Петля подъема, поворачиваем на другой ряд. В этом ряду начинаем ряд с 4 столбиков без накида. 1, 2, 3, 4. Делаем убавку и довязываем этот ряд также 4 столбиками без накида. Делаем петлю подъема, поворачиваем на следующий ряд. То есть смотрите, какой алгоритм. В первом ряду мы провязали с вами все 14 столбиков без накида. Во втором ряду у нас получается по 6 столбиков без накида, между ними прибавка. Затем мы начинаем ряд уже, если у нас 6 и 6, вам небольшая такая подсказка, если у вас в ряду одинаковое количество петель до и после убавки, то следующий ряд вы начинаете с меньшего количества петель на одну. То есть здесь, например, у нас было 6 и 6, следующий ряд мы начали 5 и 6, следующий 5 и 5, потом 4, 5, потом 4, 4. И вот сейчас мы с вами будем вязать уже, начиная ряд с 3 столбиков без накида. Провязываем 3 столбика без накида. 1, 2, 3. Делаем убавку. И довязываем этот ряд. У нас здесь остается 4 столбика без накида. 3. И вот не теряйте, вот здесь все время эта петелька прячется у нас последняя. Вот она. Провязываем ее. 4. Делаем петлю подъема. Поворачиваем вязание. Теперь у нас 3, 3. Вяжем 1 столбик, 2, 3. Делаем убавку и довязываем снова 3 столбика без накида до конца ряда. Не теряем последнюю петельку. Провязали, делаем петлю подъема, поворачиваем на другую сторону. У нас было 3, 3, значит сейчас мы уменьшаем. Вяжем сначала 2 столбика без накида, 1, 2, делаем убавку и довязываем 3 столбика без накида. 2 и 3. Провязали. В следующем ряду у нас получается 2, 2. 1, 2. Делаем убавку и довязываем ряд 2 столбиками без накида. 1 и 2. Снова делаем петлю подъема. В следующем ряду снова уменьшаем количество петель до убавления. У нас здесь уже получается 1 петля. Мы ее провязываем, делаем убавку и довязываем ряд 2 столбиками без накида. Петля подъема, поворот. Здесь у нас остается 4 петли. Мы провязываем 1 столбик без накида, делаем убавку и провязываем еще 1 столбик без накида в конце ряда. Здесь делаем петлю подъема, поворачиваем вязание, и теперь вот эти вот 3 оставшиеся петельки мы с вами провяжем 1 петлей. То есть сделаем убавку уже из 3 столбиков без накида, из 3 петель. Заводим крючок в первую петлю за заднюю дужку, во вторую петлю и сразу же в третью.
захватываем рабочую нить, протягиваем ее через все эти 3 петельки на крючке и довязываем столбик без накида. Здесь немножечко петельку вытянем и можем уже отрезать джут. Теперь определим, какая сторона у нас будет лицевой. Мне больше нравится вот эта сторона. Здесь внизу вот такой вот бугорок, чем это. Если вам нравится это, пусть будет у вас лицевой другая сторона. У меня лицевая это, значит, этот хвостик я буду прятать на изнанке, вот здесь. Сейчас я вот эту вот ниточку немножечко вот так оберну вокруг петельки. Вот так. И теперь здесь на изнанке просто спрячу хвостик под разные петельки. Джут ворсистый материал, поэтому даже не обязательно будет что-то подклеивать. Никуда у нас этот хвостик не убежит, если вы его спрячете в разных направлениях. Все, можно отрезать уже нитку. И уже вот в таком вот виде можно, в принципе, елочку оставить. Но если вам хочется тоже связать для нее вот такой вот ствол небольшой, я сейчас покажу, как это можно сделать. Мне, в принципе, нравится и вот такой уже результат. Итак, нам снова понадобится джут. Здесь у нас есть посередине вот 3 петельки, вот 1, 2, 3. Вот сюда мы и можем связать ствол. Будем вязать также за задние вот эти вот полупетельки. Вводим крючок в первую петельку, захватываем нить джута. Хвостик можно оставить покороче, мы его сразу сейчас тоже вяжем. И провяжем 1, 2 петли. Вот так. Дальше в следующую петельку за заднюю дужку петли мы провязываем столбик без накида. Хвостик сразу же мы ввязываем с вами. 1 столбик без накида, в следующую петельку 2 столбик без накида. Вот такой небольшой у меня получился ствол. Если хотите подлиннее, тогда делаете петлю подъема и вяжете еще один ряд в обратном направлении. Мне хочется, чтобы он был у меня вот такой вот небольшой. Так, провязали, отрезаем. Эту петельку вытягиваем последнюю. Этот хвостик можно отрезать. А этот хвостик также прячем на изнанке. Вот и все. Мы с вами связали вот такую вот замечательную елочку, елочную игрушку в эко-стиле. Обязательно ее отпарьте после того, как свяжете. Вот эта елочка у меня уже, ВТО для нее я уже провела. Эта елочка, сразу видно, что она, видите, какая вся неровная, не очень красивая, она жестче намного, чем вот эта вот елочка. Поэтому, пожалуйста, не пренебрегайте ВТО, всегда об этом говорю, всегда это повторяю. Это неотъемлемая часть и достаточно важная часть изготовления любого вязаного изделия. Конечно, такие елочки можно вязать не только из джута, из любых материалов. Поэтому попробуйте. Ставьте хэштег BabyHead на работах по моему мастер-классу. Все их я показываю у себя в сторис. И на этом мой мастер-класс по вязанию вот такой замечательной елочки из джута окончен. Уверена, что у вас тоже все отлично получилось. Всем пока-пока!